Доброе утро, мои уважаемые подписчики, зрители моего канала и мои друзья. Доброе утро. Вот вам Маша Мензеля. Спасибо, что за нее переживаете, все спрашиваете, куда она делась, не уехала ли. Нет, мои хорошие, не уехала. Когда купим билеты, я вам сообщу. Поедем в больницу, очередная проверка. Потом купим билет ей и проводим ее. Многие спрашиваете и советуете, чтобы она осталась здесь, на родине. Нет, не хочет. Хочет к детям. Почему не хочешь здесь? Соскучилась. Детей хочу видеть, внуков, внучек. Скучаю. Ну да. Мы с Салаватом вчера привезли утятам зерна пшеницы. 5 центнеров. Все подорожало. Тонна 12 тысяч. Мне еще почти 1,5 месяца кормить утят. Поэтому, чтобы не беспокоиться, чтобы не бояться, корм хватит ли, съездили, купили. И сейчас хотим козочкам тоже купить овес. Поедем туда же, в деревню Ибракаево. Там колхоз. Тонна овса стоит 8 тысяч. В прошлом году я покупала за 7 тысяч. В этом году на 100 рублей подорожало, но еще не так подорожало. В прошлом году тонна зерна стоила, по-моему, 9 тысяч или 10. Но в этом году уже 12. Даже есть за 14. Есть за 10. Но за 10 мы не стали покупать. Там зерно не очень хорошее. В основном пыль, мусор. Купить так уж купить, чтобы можно было кормить своих утят, кур. Мы поехали. Хочу прокатить вас тоже. Поедемте с нами. Вот мы приехали на зерноток. Столько зерна, овес, пшеница. Здесь чистят, сушат. Здесь охрана. А здесь склады. Сейчас мы зайдем в склад. Маша немножко поддержит мне мешки. Таскать буду сама. Ну, овес, конечно, легкий. Там по 30 килограмм. Для меня это не тяжело. Я привыкла. Разгружают тоже зерно. Здесь пшеница сзади. Здесь овес. Мы сейчас брали овес. Овес очень хороший. Есть пшеница тоже. Овес 800 рублей. Центнер. Вот такая пшеница. 1000 рублей. Центнер. Но здесь один мусор. Мы вчера брали вот такую пшеницу. Здесь хотя мусор есть, но и зерна тут много. Нам для скотины хорошо. А вот здесь зерно. Центнер 1400. Чуть лучше, который мы брали, но мы и брали для скотины подешевле. Урожай собирают. Вон стоят машины груженные. Мы поставили на весы. Сейчас ждем, когда нас отпустят. Взвешут. Перед выходом мы деньги заплатим. Там есть касса. Загрузили машину. Сейчас поедем домой. Вот и все. Вот здесь касса. Заплатила я
1760 рублей за 2200. Дали мне вот такой накладной с печатью. Оплачено. Вдруг меня может остановить ГАИ, проверять. Во время уборки так у нас бывает. Ну как, Маша? Нормально? Вот увидела, где склады, Да. где зерно продают. Обычно я каждый год здесь покупаю. Да. И не очень далеко. Ну все, мои хорошие, поехали домой. Едем мы домой. Ой, как быстро ездят машины. Прямо страшно. И уже желтеет. Засуха. Потихоньку желтеют листья. Трава уже совсем желтая. Подъезжаем в деревню Максютово. Мы приехали, нас встречают утята. Бак-бак-бак. Бак-бак-бак. Вода закончилась, еда закончилась. Это не для вас. Я корм привезла. Я корм привезла своим козочкам, красавицам. Сейчас и вас накормим. Ну что, мои красотулечки, что оттуда подглядываешь, а? Я вам корм привезла, вкусный-вкусный. Зубы показываешь, да? Улыбаешься. Что, мои хорошие, а? Мои красавицы. Сейчас разгружу овес и вас угощу. Попробуйте свежий овес. Что, моя красота, а? Бородатая ты моя красота. Заготовила я корм для своих утят, цыплят, козочек. Теперь можно спокойно кормить. Активно созревают помидоры. Надо тоже что-нибудь делать. Можно томаты в собственном соку делать, а из крупных можно томатный сок делать. Почти все дела сделала. Приготовила борщ детишкам. Поели. Как только солнышко сядет, будем поливать. Вчера только собирали ребятишки ягод. Сегодня опять можно немножко собирать. Усики есть. Я хочу их пересадить. Вот они какие красивые ягоды. Очень любит собирать ягод Влада, мой младшенький, мой сладенький, хозяйственный мальчик, старается и не ленится. Но на этом я свой влог заканчиваю. Желаю вам всего самого доброго, здоровья, удачи, семейного благополучия. Всем пока-пока. До следующих встреч.